Оно Это крик души. Я захожу сюда, у меня здесь негде просто ногу поставить, потому что, потому что пол как минное поле. Из тазиков, ведер, тарелок, собираем воду, выливаем в унитаз. Все, тут еще -то именно вот ливень. Здесь был ливень. В большой комнате ливень. На кухне ливень. Так более не менее сдержалась почему-то вода в той дальней комнате. Вот, посмотрите, Здесь везде стоят, грибок, везде грибок. Вот где течет, там грибок. Вот я жив, я сплю вот на этом диване. Посмотрите, сюда на него капает вода. Посмотрите на потолок. До сих пор. Позавчера был дождь. До сих пор льется вода. Мы в Жек обращались только. Вот они нас клеенкой покрыли и все. И то они не сделали с них, они сделали нам бассейн. То есть у нас на крыше озеро. Она она никуда не сливается вода, она вот там скапливается и потом попадает к нам в квартиру. Я вам покажу свою цвет. Окна я так и не поставила. Потому что считаю нецелесообразно это делать. Заходите у нас. Здесь цвиль на потолке и запах чувствуется, что здесь только можно заработать туберкулез. И вот эта комната. Вот весь трэш, что оно просто продолжает все дальше разрушаться после прилета. Мебель, диваны, шкафы, все мокрое, все негодность. Просто прошу, чтобы сделали крышу. Я в ужасе. Мало того, что пострадала, как говорится материально все же тоже все бал потолок все там смешалось выбрасывало больше половины бог с ним лишь бы мне крыша на голову чтобы я умереть могла дома они а не, а не на улице или рожь в марте месяце дали мне лично на съемную квартиру деньги и вот они заканчиваются Почти закончились уже, понимаете, и мне нет, некуда. Ну, я, конечно, еще не, не, не месяц спала в гараже, но пару дней я уже спала там. И я рада хотя бы так, потому что что же на улице сидеть? Сделали сертификат, и хорошая там стоит цифра. И что с тобой, жене не дали. Когда пришлось, да, купли-продажи, они сказали, денег нет. 24 января. Шахет попал прямо в нашу квартиру, жилье снесли, а получить пока по сертификату мы не можем, потому что говорят, что нет денег. Программа «ЕВИДНОВЛЕНИЕ» в ДИИ, и нам говорят, что денег нет, ждите. Сколько ждать, кому обращаться, никто не отвечает. И мы вот так полгода снимаем квартиру. Плюс, когда считали по сертификату, какую сумму выделять, это было привязано к курсу доллара, стоимость сертификата падает. Мы все ждали, пока нас внесут в реестр, и это случилось только 5 мая. 7 мая. И 7 мая мы имели возможность искать себе новое жилье, потому что сертификаты уже у всех ДИИ были выделены. Ну, нашли, а продавцы, например, у меня уже не хотят ждать, потому что и они отказались, вернули в садаток, потому что неизвестно, когда и что это будет решено. звернулися за коментарем до пресс служби Одеської міської ради та чекаємо на відповідь. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.